Итак, сейчас мы находимся на бухте Тихой. Вот, только что пришвартовались. Здесь сырая погода. Сырая, мокрая, все мокрое. Вот, поэтому наша задача сейчас добыть огонь, используя только подручные средства. Здесь у нас есть разные чурочки. Вот мы сейчас взяли чурочку, и нам нужно добраться до середины, куда влага не успела поступить, и оттуда нарубить лучинок для растопки. Вот. Потом мы нашли кусочек березы. Вот сейчас снимем вот так вот кору. Она чуть-чуть просохнет. Вот, когда мы начнем уже поджигать. Потом схватятся лучинки, и уже будем по чуть-чуть добывать. Ничего страшного, что она влажная, она очень быстро просохнет и даст максимальный жир, который нам нужен для того, чтобы схватились маленькие лучинки. Так, парочку мы оставим. Пространство. Все, первоначальный жар сейчас быстро просушивает бересту. Береста схватывается, подхватывает нашу подготовленную щепу. Вот. Потом мы кладем сюда покрупнее. И слышим приятный треск. Есть морда? Морда есть. Вот так с одной спички мы развели костер. Уже скоро будет сытная уха из трески и минтая. Чисто одна треска. Бухта Тихая. Замечательная бухта. Минтай очень хорошо идет на грудинку агротековскую, имейте в виду. Вот. А треска хорошо идет на минтае.
хорошо и удачно и достаточно быстро получается. Место идеально. Не считая того, что здесь просто выход к ручью. Так все хорошо. С одной спичкой мы буквально разожгли костер, еще даже не зачерпнули. Уже все распалилось, при том, что дрова были сырые. Да, то есть как-то так получилось. Ну это, наверное, опыт. Да, это профессионализм. Бас. Бас не ходи.